привет дорогие друзья у меня пополнение рыбок это вторая серия сегодня я вам расскажу о меченосцев и гуппи меченосцы пошло название из того что у них на хвостике образуется со временем меч это такая получается как палочка но она только у самцов у меня две самки у меня, видите одна беременная рыбка вот которая так вниз поплыла только что вот самая первая которая поплыла вот это у меня подплыла маленькая гуппи вы подумаете почему у гуппи такой хвостик она немножко об его обтесала и хвостик немножечко испортился меченосов надо кормить сухим кормом сейчас я покажу каким может вы когда-то такое видели корм он стоит 10 гривен я его покупал в багире также гуппи. Гуппи очень неприхотливые рыбки. Для них фильтр не надо. Так же самое, как и для меченосов, и для малинайзов. Они могут спокойно жить вот в такой колды как у меня. И без фильтра, без всего. У меня уже малинайзи живут четвертую неделю. А дядя не сказал, что они тоже два дня не проживут. Вот малинайзи. Беременная. Вот гуппи. Ученосцы мечется Если я сейчас покажу. видите, мечется там. Не хочет. Такой у меня аквариум с шестимя редко. Всем спасибо за просмотр. Обязательно пишите в комментариях, потому что я привык, что мне пишут в комментариях. Просто если не будете писать, я немножечко расстроюсь. И ставьте лайки пожалуйста, и подписывайтесь на мой канал. Всем пока. С вами был Саша Бибер.